በን በተለ Добрий вечір, шановна аудиторія, дорогі телеглядачі та радіослухачі в ефірі. Лот на живо ще на боці правди на вашому боці. І традиційно о 20.00 стартує наш майже годинний гостєвий блок у прямому ефірі телеканалу Лот, а також на хвилях Радіо Пульс. У студії Денис Маляний. І Олеся Я напоминаю вам, що лотна жива це не тільки свіжі новості, актуальна інформація, але й платформа для живого діалогу. Звоните нам в студію по номеру 050-210-08-98 і пишіть на нашу страницю в Фейсбуке Live Lot Live. Задавайте інтересуючи вас Поднімати тривожу вас теми, придавайте гласності вашим проблемам, і возможно таким образом вони зможуть вирішитися. Також висловлюйтесь вашу точку зору. Говоріть пишіть нам про те, що ви думаєте щодо тих тем, які ми обговорюємо тут у прямому ефірі у цій студії. І зараз ми розпочинаємо розмову з нашим першим на сьогодні гостем. У Нас у студії Владислав Кирилов, керівник організації цивільний корпус Азов Луганщини. Владиславе, добрий вечір. Здравствуйте, добрий вечір. Ну и начать наш с вами разговор. Наверное, хотелось бы с наиболее актуального, с того, о чем сейчас говорят уже вторую неделю. Все, кто вообще может и помогают все, кто может. Знаем, что вы и ваш, ну, ваша организация активно занимались сбором помощи для Авдеевки. Расскажите более подробно об этом, чем помогали, что собирали и что делали. Хорошо. Если говорить уже сразу о Авдеевке и о нашей организации, я бы хотел вас немножечко скорректировать, буквально пару секунд. Цивильный корпус Азов ⁇ это проект, который вырос э, как бы гражданский э, вокруг полка Азов. Это широкинская операция, пятна, наступательная, 15 год. И мы сейчас уже приняли достаточно большие масштабы по Украине. В каждом областном центре у нас есть ячейка, э, много людей. То есть мы объединили под собой сумасшедшее количество организаций. И мы как бы уже выросли просто как бы с организацией, которая отстаивает интересы полка. То есть мы сейчас уже могу официально заявить, и в Луганской области, и в Украине, доросли до полноценного национального корпуса, и как бы будет более корректно называть нашу организацию национальный корпус. В первую очередь, конечно же, это ячейка партийная политическая партия, как бы это не звучало скептически для людей. И в принципе мы имеем такое же формирование громадское, мы этих людей не теряем мы также занимаемся воспитанием. Эти, эти люди – это наша семья. Вот. Это как бы корректировки по тому, кем мы сейчас на данный момент являемся. Что касается Авдеевки. Действительно, ситуация там была критическая еще неделю назад. Действительно, там впервые с 2015 года использовались системы реактивного залпового огня крупнокалиберная артиллерия. То есть э, были и наступательные, и оборонительные операции. И, к сожалению, к сожалению уровень э, нашего противника боеспособный, очень низкий. Несомненно, они пытались как бы, зачистить э, наши позиции, но при этом, к сожалению, попадали все-таки в мирное население. То есть э, на данном, э, где-то примерно неделю назад там была действительно гуманитарная катастрофа. Нет света. Нет воды, люди в отчаянии, были погибшие и ранены среди мирного населения. Это факт. И э, хотелось бы отметить оперативную, оперативное действие нашего Донецкого, Донецкой ячейки, Середка. Парни реально сработали в считанные часы, организовали штаб помощи, принимали вещи со всей Украины, с области. Э, мы организовали э, автобусы для тех, кто хотел покинуть территорию. Мы позаботились о детях, о стариках. То есть у нас были теплые вещи и продукты питания и так далее. То есть мы комплексно подошли к этой проблеме. Что касается донецких ребят, парни были с первых дней непосредственно на месте происшествия. Что касается всеукраинского масштаба, могу отметить Днепр, Житомир, Киев гуманитарная помощь как шла тогда в критические моменты, и сейчас более-менее э, ситуация стабилизировалась, но помощь до сих пор идет. Что касается нашего э, Луганской ячейки, мы сейчас на данный момент уже собрали достаточное количество вещей, чтобы отправить их в Авдеевку. То есть эта тема до сих пор остается для нас актуальной, и мы в течение двух дней отправим первую партию. Что это будут? Это одежда, леки, еда? Да, мы как бы распределили классификацию. В первую очередь, конечно же, это будут лекарства, потому что ну, э, остаться без света и без отопления э, в морозы, это страшно на самом деле. Это будут лекарства, это будут продукты питания, ну, такие, знаете, быстрого приготовления, там, картошка или еще что-то. Э, и это будут теплые зимние вещи. Ну то есть как бы э, что люди несут, как бы мы объективно даем оценку, то есть это пригодится, это не пригодится. В целом сейчас уже на данный момент есть 10 мешков больших вещей, э, есть пару пакетов с лекарствами и есть продукты питания. Також хотіла поговорити про діяльність більше тут, тут на місцях, у Сєвєродонецьку, взагалі в Луганській області, а, то цивільний, так, національний корпус, як ви сказали, так а, також розпочав таку боротьбу з гральним бізнесом. А як вона буде, буде проходити? Цю проблему ми відслежуємо на протяженні трьох місяців. Пристально, аналіз... У Сєвєродонецьку чи взагалі по? області? У Сєвєродонецьку. пристально просматривали ситуацию в Северодонецке и можем отметить то, что этот бизнес, он не стоит на уровне. То есть, допустим, если где-то чуть больше года назад э, игровых помещений официальных, которые сейчас называются интернет-центрами, там под лото пытаются как бы люди снимать помещения, их было три. На данный момент, по нашей информации, 13, по информации правоохранительных органов, 15. В только в Северодонецке. Это количество недопустимо для нашего компактного города, я так считаю. Если этот бизнес является незаконным, неважно, как происходит игровой процесс. То ли человек отдает наличные средства в руки, то ли он проводит через терминал, то ли он играет на автомате, то ли на компьютере. Это неважно. Важен сам процесс. Есть факт, человек играет, он может свои средства приумножить, и он их может потратить. То есть в таком случае есть факт игры, и мы долго следили. Так получилось, что правоохранительные органы либо собирали информацию так долго и к чему-то готовились, либо бездействовали. Поэтому мы как бы хотим обратить внимание на эту проблему, потому что ко мне, как к партийному лицу, обращаются люди. Три человека, местных жителей, просили озвучить эту проблему публично и по возможности ее решить. Данные проблемы мы подошли комплексно. То есть мы провели аналитику, мы разбили, условно говоря, город по секторам, имея уже опыт патрулирования. Мы выявили помещение, у нас есть база адресов. С приемальной народного депутата Андрея Белецкого мы совместно в правовом поле попытаемся решить эту проблему. Будут разосланы обращения в МВД, СБУ, прокуратуру, налоговую, городскому секретарю нашему с целью проанализировать обстановку, является ли легальным данный бизнес и на каких основаниях он вообще как бы существует в Северодонецке. Вот это первый этап нашей как бы деятельности. Мы посмотрим, что с этого выйдет. Мы максимально оповестим людей через агитационный материал, через ролики в социальных сетях. 6 Февраля, то есть вчера, я озвучил эту проблему при депутатах. Подымалась, на сессии Меськой Рады. Рады. Поднималась речь о создании комиссии, в которую войдут все депутаты, которые желают посодействовать нам в этой проблеме. И ну, добрая пятерка депутатов действительно готова нам помочь. Я этих людей знаю. Якщо у них буде, ми відкриті. Я считаю, що цей вопрос можна решить законними методами, тільки подойдя комплексним путем. Як можуть депутати Сергія міської ради допомогти, також якось сформувати цей перелік, який ви будете потім надавати правоохоронним органам, чи як вони можуть допомогти, маючи статус депутата Сертонської міської ради? Я вам скажу так: перелік, як вы он у правоохоронних органах я думаю, з самого начала. Был. То есть ми не їм якоїсь оперативної інформації, а лучше би. Если бы они с ней, с нами поделились ею, да, я считаю, что чем больше людей, публичных людей, вмешивается в проблему, вообще любого нелегального бизнеса, самое первое, чего боится нелегальный бизнес, это публичная активность вокруг их деятельности. И эту публичную активность силами 50-70 человек мы можем свободно за один рейд, как бы предоставить, как бы и у нас есть ресурс. Рейд Цещева мы это на базе. Это как бы второй этап нашей деятельности, который я бы хотя не хотел бы на данный момент озвучивать, дабы не было банального слива информации. Поэтому у нас есть определенные амбиции, есть определенные цели, и мы будем действовать сугубо в правовом поле. Это первое. Но как бы народный контроль вот э, совокупность вообще громады и депутатов чем полезна тем что как бы даже правоохранительные органы откликаются на вызов депутатов даже в телефонном режиме ну, гораздо быстрее чем э, к простому гражданину да и я считаю что есть э, все таки статус у, у депутата даже городского совета не говоря о народном депутате э, который может повлиять и в случае, если есть какое-то опасение, если этот бизнес незаконный, а мы утверждаем, что он незаконный, я думаю, что любой адекватный человек, который находится на госслужбе, то ли в МВД или где-либо еще, он обязан среагировать. Если нет, ну давайте пока не анализировать, если нет. Опять же, вот вы говорите, что будете действовать сугубо в правовом поле. Да. А каким образом вы вот именно в сугубо правовом поле можете повлиять на то, что эти, ну то есть не в выявлении этих форм... Ну, Полиция в, в ЖИЕ, так, эти данные, а вот именно в закрытии их деятельности. В закрытии деятельности, ну смотрите, самое первоначальное нашей цели это сократить количество игровых помещений больше чем на 50 процентов и постараться всеми законными методами всем всем статусом всем нашим гражданским натиском перевести оставшиеся помещения на нелегальное положение я прекрасно отдаю отчет в том что этот бизнес он существовал годами наверно больше чем мне лет на самом деле и ну к этой проблеме нужно подходить комплексно поэтому самая главная задача это сократить количество Убрать афиши, убрать э, всю атрибутику этих интернет-центров или как бы они еще не назывались э, с улиц, с помещений и загнать их на нелегальное положение. Я считаю, что это основная задача. Как это можно осуществить? Нужно понять, э, какой частный предприниматель обслуживает, все ли у него хорошо с налогами и, ну, по накатанной, в принципе, то схеме, этим занимались и в 2015 году, этим занимались и в 2000-х годах. Э, мы зарегистрируем факт игры, и я думаю, что как бы не составит труда вывести именно этот бизнес на нелегальное положение. И самое а главное, сократить. его прибрать из места? Вы знаете, сейчас идут э, активные дискуссии насчет того, что можно убрать, а можно частично легализировать. Да? То есть э, некоторые люди считают, что можно э, проблемы подойти по-другому. То есть дать им статус официальных заведений, и они будут платить налоги в, государ... э, ну, там, в городской бюджет, да? впоследствии потом в государственный. Э, и тем самым э, можно избежать проблемы. Я считаю, что если будет 15 легальных заведений и 15 нелегальных заведений, разницы особо никакой не будет. Поэтому государство имеет право запрещать. И на данный момент эти заведения запрещены. Законодательное поле, общественность не готова к легализации подобного рода заведений. Если бы, если бы в городе Северодонецке было два казино на всю Луганскую область, официальных, да, которые платят налоги, у которых все прозрачно, в чем я крайне сомневаюсь, потому что этот бизнес как раз и строится на нелегальных потоках, я бы еще, может быть, скрипя зубами, согласился с правотой этой позиции. Но на данный момент я вижу только решение вопроса этого закрытием данных помещений. А я хочу нагадати нашим телеглядачам і радіослухачам про те, що ми працюємо у прямому ефірі. тож вже будь-який момент ви можете долучитися до наших обговорень. Телефонуйте за телефоном 050-210-08-98, Ставте свої запитання, розповідайте про свої проблеми або висловлюєте свою точку зору з приводу тих питань, тих тем, які ми обговорюємо тут у студії. Я хотілося б також от уточнити зараз. Ви у Сєвєродонецьку проводите таку акцію, а плануєте розширення? Адже, от в минулому році, якщо я не помиляюсь, була інформація про те, що в Лисичанську і в Старобільську правоохоронці розкрили от такі от, інтернет-центри, а які насправді були от, таким гральним бізнесом. Чи будете ви розширюватися? Тобто вопрос в том, є у нас амбіція розширятися іменно в ей сфері ігрового бізнесу. Так. так, чи будете перевіряти інші міста? давайте так, если мы осуществим все этапы, которые мы запланировали, если то, что тот формат работы, он подойдет для Северодонецка, если будут первые результаты, хотя бы там сокращение игрового бизнеса, вывод на нелегальное положение, то, что мы запланировали, тогда можно будет говорить о, о том, чтобы расширяться по области. Я не хочу эту тему переводить в дешевый популизм. Я понимаю прекрасно, что у нас есть шансы как победить, так и все-таки проиграть этому бизнесу, потому что, чтобы вы понимали, этому бизнесу обеспечивает безопасность местный криминалитет. Этот факт. Я частично этих людей знаю в лицо и пойменно. Сам бизнес очень такой юркий и хитрый, знаете. То есть есть договора с определенными инстанциями. Я пока не хочу публично э, озвучивать, что это за люди, фамилии, имена, какие-то инстанции, потому что у меня нет доказательств, чтобы не быть голословным, правильно? Но информация у меня есть. И я понимаю, что эта схема достаточно серьезная. И если мы победим, то победит закон и победит правда. Если мы проиграем, я думаю, что э, гнев местных жителей испытает на себе многие. А, ну и хотелось бы также узнать, вот, ставите ли вы какие-то временные рамки для себя? Вот первый этап показала про то, что он будет Е? Две недели. А первые результаты, когда ожидаете, если ожидаете... Полтора месяца месяц. Это -то достаточно швы, так уже ну, очень. А Амбициозно, результат. но как пойдет по делу, мы не можем сказать. Ну, на данный момент. У так нас уж... есть опыт, как бы всеукраинский, разный опыт на самом-то деле. Люди могут в интернете посмотреть, как мы подходим к этой проблеме. Но, допустим, после волны гражданского негодования в Харькове, совместно с Нацполицией, наша организация закрыла достаточно много заведений, которые находились как раз-таки на нелегальном положении. Ну и хотелось бы поговорить еще о такой теме. Знаем, активно сейчас, очень активно в Фейсбуке распространяется информация и видео, и фотографии, и просто посты по поводу того, что сейчас э, э, Национальный корпус ведет борьбу с российскими банками. Расскажите об этом подробнее, как, как это все организовывается, для чего и с какой целью. Организовывается это элементарно, путем, опять-таки, есть обращение местных жителей. Есть наша определенная стратегия вообще не только местного уровня, но и геополитическая по развитию Украины в целом, по отношению к оккупированным территориям, по отношению к стране-агрессору. То есть, чтобы ответить на этот вопрос, нужно комплексно подойти. Начну с того, что деньги – это кровь революции, это кровь любой войны, понимаете, да? И почему-то у нас в стране так получается, что при пророссийском Януковиче количество российской валюты и средств приравнивалось к 12-13%, к а при проукраинском Петре Алексеевиче почему-то 40%. И это с учетом того, что Украина требует от всего мира санкций против России, Великобритания, США, Канада закрывает российские банки, ограничивает их деятельность. Но на Украине мы видим возрастающий поток влияния просто российской валюты на украинскую экономику. И это достаточно большая угроза национальной безопасности, прежде всего, Украины. Поэтому, если мы выбрали позицию действительно проукраинскую, как мы ее называем, если мы признаем факт агрессии Российской Федерации против Украины, если мы публично в ООН или еще где-либо озвучиваем факт присутствия российских там, инструкторов, как это называется, присутствия частей регулярных российских войск, да, о каком о какой торговле, во-первых, с оккупированной территорией может идти речь, если эта территория под на российской федерации, и мы все об этом знаем. И почему мы должны здесь, на своей земле, развивать экономику и банки Российской Федерации, то есть по факту страны-агрессора. Вот. Это самый главный мотив, почему мы комплексно проводим такие акции по Украине. Но опять-таки, есть момент гражданского сопротивления, когда это публичная демонстрация, когда это выплеск эмоций, когда мы показываем всему миру, в первую очередь Украине, а потом уже всему миру, о том, что мы против это не должно остаться вот на таком уровне. То есть нужны комплексные методы. Наша партия во главе с Андреем Белецким инициирует законопроект Верховной Раде о закрытии банков Российской Федерации. Более того, мы выдвигаем свое недоверие Гонтаревой и считаем ее действия недостаточно эффективными в борьбе с этой проблемой. Також хотіла поговорити а, про а, от у минулому році цивільний корпус, ще цивільний корпус АЗОВ, так, коли він був або були такі патрулі по місту Сєвєродонецьку, принаймні так. А зараз у цьому році ну, поки що погода зрозуміло не дозволяє, але в принципі, а от досвід минулого року, що він показав? Це ефективно а, зараз у цьому році будете продовжувати чи ні? Будем продолжать. Не могу сказать, в каком направлении будем двигаться. У нас есть еще проект национальных дружин, который мы собираемся реализовать в Луганской области. И эта тема будет расширена до достаточно больших масштабов. Это первое. Второе. С первым тайным снегом мы опять выйдем на улицу. Немножко возвращаемся к теме банков. Знаем, что проводились такие протесты, знаки протестов в Ивано-Франковске, Харькове, Киеве и так далее. У нас планируется в Северодонецке или вообще в области? Пока не хотел бы отвечать на этот вопрос. Ну и все-таки, Насколько эффективным, по вашему мнению, являются вот эти акции протеста? Насколько действительно получается заблокировать работу этих банков и ну, какие каких последствий ожидаете? Более чем эффективно, потому что мы, напомню, находимся на третьем году войны и наша нация, наш народ в край, скажем так. Ну, негодует по поводу местной власти и украинской в целом. И мы должны сейчас вот это вот негодование всю эту войну объединить, направить в законное русло, э, инициировать законопроекты. И люди обязаны видеть, что происходит. Люди должны видеть, что мы не замалчиваем проблемы, мы не пристроились, мы не, мы не согласны с этим. І такими публічними демонстраціями, такими акціями ми показуємо свою жорстку позицію в першу чергу власті, і во вторую очередь ми показуємо людям, що ще є проукраїнський э, який е, о идеях нашого государства. Також ви дуже активно долучаєтеся, приймаєте участь у сесіях міської ради, з чого ми почали так фактично це. А зараз у вас є діалог з місцевою владою? Они поддерживают вашу инициативу. Про горальные автоматы мы почули, что есть пять депутатов, которые готовы помочь, а в целом вы инициативу. Я вам так скажу, как бы взаимодействие общественников с местной властью, ну, его практически нет. И мы даже не заинтересованы на, в первую очередь поддерживать с кем-либо э, тесный контакт, скажем так, потому что во многих лицах мы не уверены и мы высказываем им публичное недоверие, обойдемся без фамилии, без имен, могу вам сказать, что это не есть хорошо, это определенно плохо. Связи нет как таковой. Есть добрый, добрая пятерка депутатов, с которыми наши интересы пересекаются, наши взгляды совпадают, и в принципе мы с ними успешно сотрудничаем уже на протяжении полугода, наверное. Есть с этого позитивные результаты. Но на данный момент, если охарактеризовать в целом, если взять 30, 30 депутатов, одного секретаря и не до мэра то диалога как такого нет. А северодвинской властью, понятно, с областной есть сотрудничество? Какие, возможно, в ближайшее время будут планы или вот в ближайшее время какие-то мероприятия совместные проводились? Именно с областной администрацией? Да. Ну, как бы осталось все на уровне встреч? Областная администрация занимает крайне нейтральную позицию вообще в обстановке города. И это нас, хотел бы отметить, не устраивает, ну, как граждан. Вот. И ну, это как бы не могло как бы критически повлиять на наши отношения, но если они не являются инициаторами, почему должны навязываться? У нас есть своя стратегия деятельности, у них своя, да, наши взгляды иногда пресекаются, но не более того, диалога нет. А зараз які ще будуть ініціативи? От зараз розпочали боротьбу з реальним бізнесом, О, в цьому році що ще плануєте робити? Чесно, багато чого. От е, точно можу сказати, що хочемо зробити крупний волонтерський центр. Є проєкт, є уже поміщення. которые наша организация выиграла. Сейчас подбиваем смету, будет ли целесообразно вытянуть это помещение посредством, потому что все-таки ну, у нас нет финансовых потоков. Мы финансируемся за счет наших активистов, за счет сборов. Если же мы вытянем всю эту задачу, это будет очень крутой проект. То есть это областная организация, которая будет все, э, иметь доступ э, к любому волонтеру, который действительно заинтересован в деятельности на Донбассе. Он будет задействован в нашем проекте, он сможет отправлять сюда вещи он сможет лично приезжать, мы будем провозить всех волонтеров, кому это интересно по линии соприкосновения, знакомить с военными. Также будут экскурсионные поездки. Допустим, человек в центральной части Украины или Западной никогда не был на линии соприкосновения, не знает, что такое война. У него будет возможность приехать к нам, мы его встретим. У нас будет круглосуточное пребывание можно будет разместиться переночевать будет кухня то есть как бы ну полноценный проект где можно будет остановиться любому человеку который попал ну, там в какие-то жизненные ситуации обстоятельства и вот этот вот областной волонтерский центр он будет нацелен на гуманитарную миссию на Донбассе, как военным, так и гражданским. Потом под этот э, проект будут организованы дружины, которые будут совместно проходить учения э, медиков, которые будут э, предоставлять, вот как, допустим, ситуация с Авдеевкой, да, будут предоставлять медицинскую помощь, люди будут обучены. И вот в совокупности у нас будет бригада быстрого реагирования, которые могут помогать как фронту, так и местному населению. Ми дякуємо за те, що сьогодні ви завітали до нашої студії. Минуло сподіватися і будемо слідкувати, як буде проходити, зокрема, боротьба з гральним бізнесом і всі ваші починання. Дякуємо, що сьогодні були в нашій Дякую студії. Дякую вам на все добре. Я нагадаю нашим телеглядачам і радіослухачам, що ми спілкувалися з Владиславом Кириловим, керівником організації цивільний корпус Азов» Луганщина.